Слава Богу. Ты говоришь, что нету сил бороться. Ты говоришь, нет веры и любви. Когда же Божья милость изольется на жизнь твою и на твою пути? Ты одинок, печален, обессилен. Нет рядом близких, нет твоих родных. Они идут дорогою в погибель, и ты не можешь их остановить. Идти за Богом трудно, не иначе. Терял ты много, меньше находил. Но Он с тобою был в долине плача и чудным образом оттуда выводил. Ты говоришь, так много испытаний, под силу ли мне вынести свой крест? Но Бог напрасных не дает страданий, и милость Господа над нами до небес. Он перевяжет раны, Он поможет, и выведи тебя из тьмы на свет. Так как Господь никто любить не может, пока что ночь, но близится рассвет. Придет к тебе желаемая помощь, пройдут печали, скорбь и теснота. Господь с тобой, помочь тебе Он хочет, Ему так дорога твоя душа. Он здесь, Он говорит тебе, не бойся, не унывай и не скорби душой. Не плачь, не огорчайся, не тревожься, в любой беде я рядом, я с тобой. К тебе протянута моя десница, к твоей душе простерты небеса. И пусть другие отвернули лица, но я, твой Бог, люблю, люблю тебя. Ну почему не можешь ты поверить, запомнить и на сердце записать, что нет такой нужды на белом свете, которую бы я не мог понять. Ты говоришь, ничто не помогает, но если сколько-нибудь можешь, верь. Проблем неразрешимых не бывает у Господом искупленных людей. О, если бы ты только знал, как больно видеть мне, как скорбит твоя душа. Ведь я купил тебя ценой и кровью, и мне, поверь, важна твоя судьба. Кто тебе ранил, тот меня коснулся, а кто помог, в том я живу. Не думай, что ты вере обманулся, и нет конца страданию твоему. Когда ты плачешь, плачу я с тобою. Мне тяжело смотреть, как ты грустишь. Я слышу твой протест, твой слезный ропот, и все, о чем другим ты говоришь. Ты все забыл, забыл, как часто падал, как часто ставил сам себя на край. Потом взывал ко мне и горько плакал. И разве я тебе не помогал? Так неужели тот, кто спас от смерти, кто сотни раз на твой стремился крик, печаль твою и слезы не заметит и не услышит вопль твоих молитв? Ты говоришь, что позабыт, оставлен, и нет помощника в твоей беде. Но разве я могу стереть с кровавых дланей свою любовь великую тебе? Хоть ты подчас упрям и непослушен, моя любовь не кончится, поверь. Ты каждый день мне бесконечно нужен и будешь нужен до скончания дней. Ты драгоценен, как зеница ока, я слишком дорого тебя купил. Послушай слово любящего Бога, я возлюбил тебя, я возлюбил. Лишь потерпи, смирись еще немного, увидишь, я победу совершу. Я радость дам тебе взамен тревоги, и мир святой дам сердцу твоему. Придет тебе желаемая милость, не унывай, не тоскуй, душа. И помни через всю жизнь, что твой Спаситель навеки вечно возлюбил тебя. Я пронесу тебя через все страдания, и благодать с небес придет в твой дом. И ты пройдешь сквозь эти испытания и станешь золотом, очищенным огнем. Аминь. Сегодня у нас